Всем привет! И прям вот без заготовки, прям так, как говорится, на живую вышел трейлер фильма «Кожаное лицо». И прям мне сейчас об этом сообщил, вот в 3:49 мне об этом сообщил Викарий Капанадзе, опять меня информирует прям в первых рядах. Спасибо большое, Викарий. На самом деле я была не в курсе. Вот. И так что трейлер я уже посмотрела, соответственно, и полностью будет фильм, мне так кажется, соответствовать нашим ожиданиям. Фильм будет интересный, захватывающий, много крови, рейтинг R, как говорится, точно обеспечен. И меня переполняет куча эмоций, трейлер замечательный. Вот. И я напомню сюжет фильма «Кожаное лицо». «Кожаное лицо» будет рассказывать о 4 подростках, которые сбегают из психиатрической клиники, прихватив с собой медсестру. И один из этих подростков окажется как раз этим кожаным лицом. И подростков начинает преследовать полицейский, в вменяемости которого тоже, как говорится, можно усомниться. И вот такой будет сюжет. Вот. Чем фильм закончится, пока тоже непонятно. Это то, что мы знаем. Так что сейчас предлагаю посмотреть всем трейлер. Вот, всем приятного просмотра. Выключайте свет. Давайте, пока-пока.